Честно говоря, мы сами в первый раз делаем этот камин, но надеюсь, что у нас получится. И чтобы сделать камин, мы немножко закупились. Нам понадобится 3 двусторонних скотча, 2 обычных скотча, клей титан, такие вот красивые обои кирпичики, лист пенопласта и даже самая настоящая трава. И много коробок. Сейчас мы склеили все коробки максимально ровно. С 2 сторон. Фух, как устала. Ого, ничего себе, сколько коробок незаметно сделала. Вау, просто с ума сойти. Сейчас мы будем склеивать первый столбик в камине. И делать мы это будем скотчем. Надо склеить сначала тут, потом тут. И можно желательно посередине. Которая будет тут. Сейчас мы подготовили двухсторонний скотч и будем наклеивать обои. Вот у меня тут. Вот у меня. И сейчас мы собираемся его тут снимать. Кстати, как вам мои прикидки? Я немножко переоделась. Мы сейчас сделаем лицевую сторону, и нам надо ее сделать очень аккуратно. Проглаживаем. Ну вот, как вы видите, мы уже обклеили коробки обоями. И мы обклеили полочку, коробки полку тоже обоями. И мы, как вы видите, хотим ее поставить сюда. Мы очень долго думали, что же положить сверху. И я попросила маму помочь. И моя мама совершенно случайно нашла в кладовке подоконник. Старый подоконник. Просто у нас недавно был ремонт, и мы не успели выкинуть подоконник. Хотите узнать, что у нас получилось в итоге? Смотрите, у нас такой шикарный камин. Мы приклеили полочку на двухсторонний скотч, приклеили карниз на клей титан, ну, положили подоконник. И самая приятная часть – украшения. Мы положили дрова, которые мы купили в строительном магазине. Ну и положили коврик. Для украшения камина важно использовать все, что у вас есть дома. Честно говоря, мы хотели еще сделать гирлянды из старой елки, но у нас не хватило сил. И вот поэтому украсили просто мишурой, ну и разными статуэтками. Ну, снеговичком и носком с подвеской. Оказалось, что как будто камин горит. Мы хотели поставить свечки, но мы распаковали игрушки и нашли там такую замечательную звездочку, которую мы раньше ставили на окна. И вот как красиво получилось. Она там еще переключается, и можно делать так, так и так. А вообще я вам очень рекомендую сделать этот камин. Во-первых, это красиво, и важно, на него можно лежать, читать книгу и играть в котов. Если вам понравилось мое видео и наш камин сделан своими руками, ставьте лайк и подписывайся на мой YouTube канал. Подписывайся на мой YouTube канал и ставь побольше лайков.